Всем здорово, это опять мы. Экстренное включение. Гуляли с собакой, а тут такое. Сейчас покажу, что же нам припас дедушка Хабар. А припас он вот чего. Какая-то неведомая автомобильная штука. Пишите в комментариях, что оно такое. Я так думаю, что это что-то рулевое. Так, весит оно, конечно, 5 килограмм всего лишь. По нынешним ценам на металл 4 гривни за килограмм. Такое себе, конечно. Ну, зато контент поснимал и подкачался к лету.